There's a famous story about the woodcutter. You know the story? Есть очень знаменитая история о дровосеке. Okay, so there was a young man that had a young family, and they were very, very poor. Да, жил молодой человек в очень бедной семье. And he had to go out and look for a job. He had to feed his wife and his young child. И он каждый день должен был выходить из дома и искать работу, да, чтобы кормить свою жену и маленького ребенка. And he was motivated, and he was strong, and he was young, and he was willing to do anything. Конечно, он был очень замотивирован, молодой, сильный, и он хотел делать все. And he walked, and he got to the forest, and he saw that there is a company there that is cutting down the forest. Он пошел в лес, и он увидел группу людей, которые рубят лес. So he went to the work manager and asked if they were looking for woodcutters, and the guy looked at the game and said, "You know what? I will give you a chance. Let's see how you do." И он пошел к главному и спросил, есть ли у вас для меня работа, могу ли я работать вместе с вами. И он на него посмотрел и сказал, да, конечно, мы дадим вам шанс. He gave him an axe, machado, and sent him into the forest in the morning. And on the first day, this guy worked like crazy, and he cut down 25 trees. Мы дали топор, и в первый же день он пошел в лес любить дрова, и в первый день работал просто как сумасшедший, убил больше всех. So at the end of the day, the manager was very impressed, and he said, "Okay, come back tomorrow." И в конце дня главный менеджер был очень удивлен и воодушевлен этой работой, пригласил его на следующий день. And the next day he comes back and he works hard and he's motivated and he's cutting and he doesn't even do a break for lunch. И на следующий день он также работает и без перерыва на обед. And he cuts down 20 trees, which is also very good. И он также срубил 20 деревьев. Да? And on the third day, 15 trees. И на третий день 15. And on the fourth day, 10 И trees. на четвертый 10. And he doesn't understand what's happening because he's working just as hard as the first day and he really needs the money and he's really motivated. И он не мог понять, что случилось, потому что работает так же сильно, как в первые несколько дней. Да? И он также замотивирован, он тратит столько же сил, ему нужны деньги. And he understands that already the manager is not going to be so happy by the end of the last day. He only cut down 5 trees. И последний день привез всего 5 деревьев, и он понимает, что его босс будет недоволен его работой. And he goes back to the manager, like prepared to give back the axe already, like depressed, he's going to lose his job. Yeah? И он уже готов к тому, чтобы пойти к нему и отдать обратно топор. Yeah. And the manager understands the situation, looks at him, sees this young man, and tells him, "Tell me, when was the last time you sharpened your axe?" И босс, взглянув на него самого, спросил, когда ты последний раз точил свой топор? He said, "What do you mean sharpen my axe?" Молодой человек спросил, что значит затачивать свой топор? I didn't have time to sharpen my axe. I was trying to work like crazy. У меня нет времени, чтобы точить топор. Я работал как сумасшедший. I was chopping. I didn't even stop for lunch. Я даже не останавливался на обед. Yeah. So this story you can continue it for hours, but I think you guys understand the point. Yeah. Можно продолжать дальше, но вы наверняка поняли, да? Sometimes we need to stop to sharpen our axe. Иногда мы должны остановиться, чтобы потратить время на заточку нашего топора. And in life you can be super hardworking and super motivated and super smart, but life, day-to-day life, is going to make your axe not sharp. И вы можете быть суперпрофессионалами и в хорошей форме, и продолжать работать замечательно, но сегодняшняя жизнь, к сожалению, день за днем ваш топор нуждается в заточке. Вы должны это понимать.